Ходит. Что за экшен, Боже? Куда-то выбросил вообще. Что все? бомба, нападай на него. Всем привет, вы на канале CynicPlay, сегодня мы с вами будем продолжать играть в игру ну банбан 0, -бан давайте распочнем. У меня, друзья, все-таки получилось пройти этот невозможный уровень. Ладно, давайте рухаться дальше, там мы должны кутись. Так, друзья, я по дороге нашел какую-то пасхалку сюда, я то дверь. Мы ее можем открыть даже. И тут у нас молоток. Я как понял, она для какой-то комнаты. Давай-то уже поднимемся, что это за такая комната? Да мне не сказала, чтоб с 17 типа поговорить. Все Чист, знаешь, что за цими дверями? Не знаю, але я чула звуки. Щось мені підказує, що нічого гарного. Як е, я вже казав, я твій боржник, і зроблю це. Якщо ти цього хочеш. Але я просто подумав. Ясно. Не як зрозумів, все. а ми... Будемо ще становитися. Віз'єднайтеся з іншими кімнатами. Раз, давайте розділимося. Кожен. Ну, якийсь сюрприз для тебе, пам'ятаєш, стань на ту, що посередині. Я не можу обіцяти, що це буде повний зал пит залози, але я впевнений. Ладно, мені как по нас середину становится. Що, туди ніхто не становится? Може, может тебе мені надо взяти? А чё никто не становится? А, он нас обнимает почему-то. Чего то, на куда он не становится, я не понимаю. Так что за теми дурами Мне эти ворота, конечно, совсем не нравятся. Они какие-то странные очень сильно. Что это? Зачем мы это открыли? Боже. Вам хите? Оно ушло куда -то. Ого. О, нас там даба толкнул. Что это такое? Та капець. Тревога почалась тепер. Я знаю, що це була погана ідея, звір за метру з'їв мох і тепер Кіті пішла за ними. Ми повинні знайти її до того, як вона стане з сирим стейком. А що я не могу рухатися, а все. А мне куда бежать, за этим, че что? Блин, я ничего не вижу. Да, мне за ним и как по бежать. Ладно, я бежу за ним. Капец, он тут все разрушил, походу. День, кстати, настал. Давай, девчонку, треба повертаться, у нас э, не будет жодного шанса. Ух-ух. А да. Ой, мое, Ну все, да, этот монстр. А сейчас вот у меня что же съест? Нагай, ну повернись. Куда? Ого. Ого. Где мы? Тому упали вообще. Демон вообще, що відбувається? Що сталося? Де це ми, що це за туннелі? Це погано, все мало бути не так, все я планував, просто руйнується. Нам треба якось туди повернутися. Тобі потрібно джерело світла, тут темно. Трюфель ніколи не розчаровує. не хвилюйся, він буде жити. так, цей гриб. Немає часу, щоб не розділитися. Ти підеш в один бік, а я в інший. потім ми зустрінемось тут. Поділу подивимось. Якщо з якихось причин ми цього не зробимо. Ага, він пішов в ту сторону. Хоча я не можу йти. я застрял. А, нет, все. Ладно, он ушел в ту сторону, я какой мне в эту идти. Темпс надо. Ладно. И короче. Куда-то мы идем, я не знаю куда и что. Там сзади, походу, кстати, нас кто-то идет. Не знаю, мне это совсем не нравится. Вот а я иду куда-то. Нет! Что? Что происходит? Я у него желудки или что? Что происходит? Что за экшен? Боже, нас куда-то выбросил вообще. Че все? бам бомба, нападай на него. Давай, бан-бан! Ого! Капец, что происходит вообще? В этой части столько много было, я, я не могу просто. Может, он и рацию еще до меня. А может, он и не. Чья у вас настрій для червоного раунда, Рывхонка? Ходим у земной, покажу тебе другую наикрасшую исходу, я кое-знаю. Его, конечно, жестко покалечило. Да. И куда мы идем? Мы туда идем, серьезно? А тут даже пришел тот же доктор. Ладно. Куда-то мы опять идем, я не знаю. О, это же как раз комната это с самого начала, помните? Где тут это вот эти рыски, типа, все само. О, все но Слазь Ну хорошо. Після того, що сталося сьогодні, я не думаю, що хтось буде шукати вас тут, що робить це місце. Справді, одним з найкращих місць. Коли гра закінчиться, я знайду тебе. Поки що не в Ну, ладно. Блин, жалко, конечно, что у меня не получилось пасхалку найти. Может, сейчас я попытаюсь найти, либо в интернет зайду. чтобы найти пасхалку. Да, это все. В принципе. Ладно, сейчас я попытаюсь показать вам эту пасхалку. Это что? А, это, наверное, титра. Мне, мне не надо титра. друзья, оказывается, это все было очень сильно просто, я не знаю, почему я не догадался. Короче, надо вот сюда залезть. Вот так вот. Вот вообще можно, я как понял, было с и, любого для, для главы туда залезть. Вот надо... Блин, вот этот паркур сделать. Я в этом паркуре, если честно, не умею сильно паркурить. Так. Вот сюда треба паркурить. И вот эту вот! И вот сюда попасть. Давай. Давай. Есть! Все, Фух, господи, наконец-то. Все, мы вот эту открываем дверь. Вот этими досками, которыми заколочены. Все, открываем. Фух, господи. Так, и что тут у нас? А, цветы. Смотрите, новый персонаж. Это же эта улитка. Ты ведь суть убил, с мы их выдень. Цикаво, почему так? Сквозь его крути. Але в тих небогатьох, где вы присутні, вас супроводжена знакомые людма. Смотрите, новый персонаж, улитка. Я ее вообще раньше не видел. Ток. Давайте смотреть, что в этой комнате. Но тут, в принципе, ничего такого интересного нету. Ладно, я как понял, это вся секретка. Она интересная, я так скажу, очень сильно. Ладно. Ладно, друзі, це я вже, як я поняв, все. Ладно, підписуйтеся на канал мій, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Віці моє відео зліва та справа. Я ще попитаюся, постараюсь зробити ссылку на моє пройшле відео. В коментарях буде. Ладно, на цьому все. Всім пока-пока, побачимось.